Всем привет, меня зовут Егор, и вы находитесь на моем канале. И сегодня мы снова отправляемся в лагерь выжившего. Посмотрим, что с ним стало спустя 2 недели моего отсутствия. Приятного просмотра. Так, ну и что, я добрался до лагеря, который мы строили в прошлом видео. Все здесь на своих местах, так же, как и я оставлял. Единственное только, да, здесь есть следы. Здесь кто-то был. Был примерно неделю назад, может, дней 5. Такой давности следы. А так, все нормально. Сейчас я распаковываюсь, распакую сумку, отдохну с дороги. И вам обязательно расскажу, чем мы будем сегодня заниматься. На сегодня наши планы такие. На сегодня я не строил грандиозных планов. Сегодня задачи достаточно такие простые. Сейчас я разведу костер, соответственно, подготовлю дрова, разведу костер, согрею, попью чая и пока в этот момент прикину, как здесь сделать еще дополнительные скамейки. Вот, на сегодня у нас задача построить скамейки, еще сидячие места. Возможно, подготовить материал под будущее укрытие. И пока на этом все. Но может еще что-то я придумаю, чем мы сегодня займемся. Так, вот я и нарубил дров, напилил, нарубил. Сейчас буду запаливать костер, кипятить чай. Сегодня у нас 23 декабря, погода у нас сегодня поднимется до +1 градуса. Даже если небо пасмурное, чуть-чуть идет снежок, но сегодня, в общем, будет тепло.
Мне не нравится здесь такой шум, загрязнение в плане много веток, много зарослей. Я хочу это почистить сегодня, заготовить дрова на следующий приход, когда сюда придем. И уже я прикинул, как сделаю скамейку. Прикинул место, где сделать укрытие от непогоды. То есть, ну, как шалаш, укрытие, называть это можно как угодно. Сейчас завтракаю, пью чай и приступаю к заготовке материала под изготовление второй скамейки, чтобы можно было больше посадочных мест было. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, там все самые свежие новости, все анонсы, бэкстейджи со съемок. И не забываем подписываться на этот YouTube канал. Оставляем комментарии, прожимаем кнопку лайка. Спасибо, кто подписан. Ну, сейчас мы попьем чай. К чаю я взял конфетки. До Нового года остается совсем чуть-чуть. И хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Чтобы в Новом году у вас было счастье, здоровье самое важное. Все ваши мечты сбывались. И чтобы все было хорошо. Сейчас пью чай. И начинаю работать. Браться за работу. Световой день короткий. Конец декабря. Дня вообще мало, чтобы что-то здесь сделать. Так что быстро пью чай. И приступаю к работе. Посидев, прикинув насчет еще одной скамейки, я подумал, что в первую очередь лучше сделать сначала место, где я бы комфортно мог пилить дрова. И сейчас как раз таки в первую очередь я попил чай и начинаю заниматься изготовлением места для пилки дров. Я сейчас заготовил 4 жердины. Вот. Чуть-чуть расчищу здесь местность. И тут буду ставить, как это называется, наверное, козел для пилки дров. Ну что, сейчас приступаем к изготовлению этой приблуды. Так, я хотел посадить на гвоздь, но не учел тот момент, что у меня гвозди как короткие, не пробьют. Но тогда буду садить на паракорд. Я купил новую упаковку. Сейчас мы просто в тугую замотаем паракордом. У меня есть 10 метров. И, возможно, здесь прибьем поперечину для устойчивости конструкции. И таких нам надо сделать 2. Такая у нас конструкция получается, и таких необходимо сделать 2. Все, сейчас делаю вторую и покажу результат. Так, у нас изготовлено 2 такие конструкции. Сейчас я еще планирую для усиления конструкции пропустить 2 жердинки между ними, для того, чтобы она устойчиво стояла и можно было спокойно работать. Так, я подготовил все, что нам необходимо. Вот то, что упирается, это мы будем прибивать к вот этим деталям. Для достаточно, ну, чтобы было более устойчиво.
конструкция. Сейчас прикинем, как это выглядит. Это будет выглядеть вот так. Хочу сказать, что пилится удобно, потому что я стою ровно. Я не стою в согнутом положении, где-то на корточках. Ровная спина и куда удобнее пилить. Сейчас я подготавливаю дрова. Заготовлю дров. Вот эту всю ветку, то, что я принес. Заготовлю на дрова. И дальше увидите, что будет. Начался снег. Я еще в процессе пилки дров. Уже скоро обед, надо готовить обед. И еще, если я сейчас заготовлю дрова, то уже можно будет заняться обустройством. Я уже маленько наколотил дров. Вот такую пачечку. Пока я занимался дровами, пилил, рубил, уже все засыпает снегом. Задумался о двух вещах. Нужен пень побольше. И нужна какая-то крыша над головой. Пора, наверное, планировать укрытие. Уже есть понимание, где оно будет, но как оно будет выглядеть, еще понимания нет. Я сейчас уже развел костер. Сейчас займусь обедом. Надо пообедать и будем заниматься дальнейшими делами. Сейчас разошелся снег. Вообще сегодняшний выход в лес, он больше, я как сам решил выйти, отдохнуть, прикинуть, чем можно заняться, расписать планы на следующий год, потому что это видео заключительное в этом году. Я не знаю, получится, но скорее всего короткое. На следующий год большие планы в плане видеоблога, в плане этого канала, как дальше будет все развиваться. Сейчас давайте приготовим обед. На обед у меня сегодня, как и в прошлом видео, запеченная картошка с салом, только сегодня у меня бекон. Не стал заморачиваться, больше вышел для себя отдохнуть, развеяться, чуть-чуть подснять. Вот так вот. Что из этого видео выйдет, я не знаю. Увидим. Надеюсь, это будет интересный больше влог, а не как строительство, путешествие, а просто прогулка по дальневосточному зимнему лесу. На сегодня у нас вот бекон, картошка, хлеб. Разошелся снегопад. Сегодня я учту свои ошибки в плане приготовления. В прошлый раз я заматывал в один слой фольги. Это была ошибка. Надо использовать два. Что-то картошки этой плохо. Так, под прошлым видео оставили комментарий, что хотели бы видеть проверку лайфхаков. Я начал подыскивать лайфхаки, которые можно снять. И уже в следующем году, ориентировочно в январе, выйдет выпуск с лайфхаками. Картошка подготовлена.
Костерчик горит. Но нам нужен больше углей. Все, картошка уже там. Запекается в углях. Я одну картошку вытащил для дегустации, посмотреть, насколько она готова. Это маленький картофель. Еще, думаю, минут 7 и можно доставать весь остальной. Картошка приготовилась. Я сейчас поставил чайник вскипятить воду, чтобы попить чай. Сегодня у меня на обед будет картошка с беконом, чай со сладостями, киви, хлеб и все. Так, я поел. Погода начинает портиться, задувает ветер. Я со стола прибрал, но у меня есть еще погода, нам не помеха, у меня есть еще невыполненные задачи. Я нашел очень хороший валежник. Сейчас пойду за ним, попилить его на дрова. Так, сейчас отправляемся за валежником. Вот такой валежник. Я его пытался утащить, не получилось. Я его сейчас распилю на две части и унесу. После того, как я принес валежник, я напилил. Я сейчас занимаюсь дровами, потому что когда я приду сюда в следующем году, когда плотно займусь стройкой здесь, убежище, организацией общей зоны, я не хочу тратить время на подготовку дров. Я хочу, чтобы дрова уже здесь были. Для дров я сделал вот такие подкладки, две жердинки положил с обеих сторон, для того, чтобы дерево не касалось земли, не примерзало и сильно не промокало. Снегопад только усиливается. Погода замечательная. Очень красиво. У нас есть упавшее дерево, вроде даже свежее. Вот это. Я хочу его сейчас забрать.
Так, ну и какой мы результат имеем за несколько часов работы, да даже меньше. Прошел хороший снег, он продолжает идти, но и он сразу же тает и капает. Я весь мокрый, ну, то есть можно видеть, куртка вся мокрая. Вот столько заготовлено дров. Потихой горит костер. И можно заметить, я кинул такую жердинку. На ней тоже можно сидеть у костра, сушить вещи, сушить обувь. Все мокрое. Так все выглядит. Спилил новый пень для рубки старый. Вот стоит. Здесь можно посидеть вот на этой перекладине. Это не скамейка, но и можно как скамейкой назвать. Посидеть, погреться, чуть-чуть высушить вещи. Вот. Сейчас я покажу, что я придумал сделать в следующем году. В этом году уже сюда я возвращаться не буду. Я здесь провел целый день, заготовил дров, поел, соорудил так называемого козла. Вот. И просто хорошо провел время, отдохнул от городской суеты, уединился с природой. То, что мне нравится. Отлично провел день. В следующем году я сюда вернусь уже с материалом, который мне потребуется для стройки, для продолжения стройки лагеря. Вот островок, который мы с вами вместе уже оборудовали. То есть, если вспомнить, что здесь было, когда я только-только нашел это место, здесь не было ничего, было все заросшее. Уже обстановка более-менее мне нравится, я вижу результат. То есть заготовка дров здесь происходит. Тут начинается зона вот костровая. Также где можно вот посидеть, о чем я говорил. Тут висит мой рюкзак. Все уже мокрое. Тренога, который тоже я делал в первой части. Вот я заготовил на следующий год жерть. Она пригодится. И сейчас о планах. Что я хочу сделать? Хочу сделать навес. Использовать тонкие жерди. Объединить вот это дерево с этим. И также вот эти два объединить, чтобы купить тент и повесить тент от осадков. Прятаться от осадков. Потому что сейчас я весь мокрый. А если был бы тент, такого бы не было. На участке за пилорамой есть такое место. Пятак, он, понятно, еще тут все заросшее. Но когда я его очищу, где-нибудь в планах здесь построить убежище. Убежище это уже скорее всего по весне, потому что нужно будет вкапывать столбы. Или я сделаю какое-то простое убежище, тоже из жердей, из тента. Есть два варианта убежища. Это полноценное такое лесная хижина из бруса. Но это долгий проект на несколько частей, потому что заготовка бруса это не быстрый процесс в моих условиях. Или убежище шалаш, я думаю, его возведу быстро, но это уже в следующем году. Сегодня я заканчиваю видео, я заканчиваю этот год, 2025 уходящий год. Планов, проектов много. На 26 год уже на полгода идей накопилось достаточно, чем я буду заниматься.
разные проекты по плану проверка лайфхаков, проверка дешевых товаров с маркетплейсов. Это тоже все будет. Летом будет все, что связано с морем. Ну а на сегодня я заканчиваю. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на телеграм-канал, подписывайтесь на этот канал, оставляйте комментарии. Всего вам хорошего в 2026 году. Всем спасибо. Дождь идет на обратном пути. Очень погода поменялась.